Особняк Эдварда стоял на высоком склоне неподалеку от Сиэтла, с видом на бесконечные дожди и серое небо. Стеклянные стены отражали мокрый пейзаж, и казалось, что дом растворяется в сыром воздухе. За воротами шумел город, но внутри все замирало, будто сама тишина охраняла это пространство. Много лет назад здесь жила Джейн, мать Эдварда, добрая женщина с мягким голосом и привычкой встречать сына запахом теплой выпечки. После смерти мужа она растила мальчика одна, отдавая ему все силы. Когда Эдвард стал успешным предпринимателем, она гордилась им так, словно поднялась вместе с ним. Но чем ярче становилась его карьера, тем реже он появлялся дома. Комнаты, где когда-то звучал смех, постепенно пустели. Чтобы Джейн не оставалась в одиночестве, Эдвард попросил свою жену, Грейс, переехать к ней. Поначалу Грейс была приветлива, помогала по дому, пыталась создать уют. Но вскоре вежливость сменилась холодом. Она стала отстраняться, перекладывая заботу на домработницу Хелен. Старушка все чаще оставалась наедине со своими мыслями, проводя часы у окна и глядя на сад, где забытые розы уже давно росли дико. Хелен заметила тревожные изменения первой. Джейн почти не ела, забывала принять лекарства, подолгу сидела без движения. Грейс отмахивалась, объясняя все возрастом и настроениями, но в ее голосе слышалось раздражение. Казалось, что сам дом темнеет, будто вместе с хозяйкой медленно угасает его тепло. Эдвард звонил матери редко, и ее спокойные слова не скрывали усталости. Он не хотел верить, что что-то действительно не так, пока однажды не вернулся в Сиэтл без предупреждения. Вечер выдался влажным и тихим. Переступив порог, он почувствовал странную, вязкую тишину, будто дом ждал его. На лестнице донесся приглушенный разговор. Подойдя ближе, Эдвард услышал резкий голос Грейс и едва заметный ответ матери. Он распахнул дверь и увидел Грейс, стоящую перед ослабевшей Джейн, не заботливую, а раздраженную. В кресле сидела хрупкая женщина, почти прозрачная, словно таяла от бессилия. Мгновение, и Эдвард все понял. Он подошел к матери и взял ее за ладонь, холодную, истощенную. Открыв окно, он впустил в комнату поток свежего влажного воздуха с побережья. Джейн медленно вдохнула, как будто впервые за многие месяцы. И дом, будто откликнувшись, ожил. Тяжелая тишина растворилась, уступив место дыханию жизни.